Скажите, пожалуйста, чем в эпоха Ельцина запомнилась? пожалуйста, чем вам запомнилась эпоха Ельцина? Ну, для меня это была плохая эпоха. Ну, это, конечно, обвал денег. Работали мы в Таганроге, не выплачивали нам зарплату полгода. Это, в общем, короче говоря, ничем хорошим Абсолютно не могу вспомнить. Ничего хорошего на ум не идет, только плохое. Чем вам запомнилась эпоха Ельцина? Ой, эпоха Ельцина... Ну, даже не знаю. Ни хорошо, ни плохо не могу сказать. Ну, как-то много плохого, плохого видела по телевидению показывали. Ну, мы на севере жили с мужем 15 лет поэтому как бы плохого ничего не ощутили. Мы там хорошо жили, работали. Эпоха Ельцина. 91-99 годы. Ой, вы знаете, честно говоря, очень сильно запомнилась потеря денег. Очень сильно запомнилась Павловская реформа, вот это вот. Все, что так вот хорошо. А так пришлось много работать, чтобы выжить. Больше ничего не могу сказать. Ну вообще как-то единственное, что свободой слова заполнилось, а с другой стороны какой-то нестабильностью такой, ну, ну как-то мне не очень хорошее об этом времени воспоминание, честно скажу. И каким-то недоверием к президенту все-таки, понимаете? Тут, тут две палки о двух концах. Так что, что выбирать лучше? То ли стабильность, правда, и веру в то, что все будет хорошо, то ли свободу слова. Не знаю. Зачем да эпоха Ельцина вам запомнилась? Бардаком в стране. Все разграбили, что могли, все. Больше ничего хорошего не могу сказать. Зачем да вам эпоха Ельцина запомнилась? Ой, Господи. Что, то, что натворил, ее уже судить надо, не то, что ее там запомнилось. Как разводился Россию. А Ельцин? Да чтобы он там переворачивался в гробу. Ой, ой не спрашивайте о нем вообще ничего. Спасибо. Не дай бог такого это президента иметь. Вы знаете, кто такой Ельцин? Да, это президент России, бывший. А вот эпоха, родители вам не рассказывали, какая была при нем? Эм, да нет, вроде, ну... Ельцин, это уже не СССР, но это вроде Российская Федерация была при Ельцине. Добрый день! Скажите, пожалуйста, вы знаете, кто такой Ельцин? Знаю. А Не совсем. Это как депутат или кто он был? Я не очень. Да Ельцин вам известен и чем? Азов? Ельцин. Ельцин? Да не знаю.